Ну, пойдем дальше. А вот следующий эффект сновидений, это как раз уже непосредственно, собственно, ветры сновидений. Что же это такое? Ну и здесь позвольте мне прочитать цитату из Карлоса Кастанеды. Читаю. За воротами Тоналя, ну Тональ, если кто не знает, это вот планетарный разум, это ум как создатель мира. Создатель в образах. Вот что такое Тональ. Так вот, за воротами Тоналя бушует ветер. Я имею в виду реальный ветер. Это говорит Дон Хуан. Ветер, который может унести твою жизнь, и это не метафора, а фактически это тот ветер, который несет все живые существа на земле. Ну, опять-таки, здесь перекликается с понятием силы, да, и тоже верно.